Всем привет! Столкнулся с проблемой, на маленьких ямках тарабанила подвеска. Заехал на СТО, все проверили, вся подвеска целая, но все равно оно тарабанило. Короче, нашли причину, это выработка поворотного кулака, вот вы видите на фото. Полистал, короче, Chrysler Club, и один человек вот посоветовал купить такие вот штучки, скобы называются, которые одеваются на колодку тормозную. Вот сейчас будет фото, это применяемость к машинам. И вот мы их поставили. То ми тебе набирали, бо ставили старі колодки, поняв? І вони ж там різні, одна з пружинкою і одна без пружинки. Його без пружинкою стояла від Porsche. Можеш знімати? После того, как мы поставили эти скобы, грохот пропал. Теперь езжу вообще тупо балдею. Видите, вот выработка на кулаке. Там скобы разных размеров.